Отстегнись, в кресле прыгать не годится. Папа в кресле задремал, мама книжку открывала. Ты в соседа не толкайся, не играй в слона и зайца. Мы летим в облака, как сладкий крем. Гром гремит, но бояться смысла нет. Турбриз — это просто самолет. Посмотри в окошко, друг, видишь море, видишь луг. Стюардесса подошла, воду всем нам подала. Петя ложку наклонил, сок взлетел и кап разлил. А стюард сказал: ого, ты не кенгуру, дружок. Лучше пей спокойно сок, а не прыгай, как сверчок. Мы летим в облака, как сладкий крем. Гром гремит, но бояться смысла нет. Турбриз — это просто самолет. Посмотри в окошко, друг, видишь море, видишь луг. Что за пик, друг, в ушах, как звоночек, ах. Мама тихо говорит: просто высота шалит. Если давит, не беда, глотай слюну или пей. А еще жуй карамельку, скоро станет веселей. Вот мы сели в самолет, тормозит и нас зовет. Не толкаемся, идем, все багаж в руках несем. А теперь вперед, дружок, ждет нас отдых и песок. Ты в полете молодец, настоящий храбрец. Детский смех в конце. Лайк поставь и подпишись, с нами весело, держись. А еще мы скоро сделаем классное приложение. В нем и игры, и загадки, и мультики, и раскраски. Даже в небе, даже в лете, даже в самолете дети могут в нем играть, смотреть. Скуки точно будет нет. Скоро ссылку мы дадим, под мультфильмом закрепим. Чтоб момент не пропустить, на канал скорей жми подписка.